Вітаю, друзі! Ви на каналі MyUA. Я Геннадій Кіря. Підписуйтесь, ставте лайки і коментуйте. Сьогоднішній мій гість Сергій Топчій, голова благодійного фонду АТО. Пане Сергій, вітаю. Добрий день на минулому тижні. Верховна Рада нарешті ухвалила закон про мобілізацію. А сьогодні вчора спікер. Парламенту підписав, і сьогодні вже закон направлений на підпис до президента. Скажіть, будь ласка, чи потрібно було ухвалювати цей закон в такій редакції, в якій він ухвалений? Ні, звісно, мобілізація досходити в іншій редакції, якщо це можна назвати, де будуть гарантії, що я відслужив, повернувся домой, що я отримав виплати. что если в случае несчастья моя семья получила выплаты, по-моему, даже в крепостном праве во времена феодализма было 17 лет, надо было служить, и ты возвращайся домой. Как мы в демократическом обществе, когда закончится война, тогда вернетесь домой. Ну как это? Они, человеческий ресурс, это, наверное, последнее, куда они еще не долезли, наши управленцы. И они будуть зараз вижимати нас на полную. А вот ця поправка по поводу машин, то что надо треба забрати машини? мы с жіною 5 лет горбатили, щоб у старшого сина, у мене, у нього були машини. І зараз ТЦК треба будет, да, наприклад, образно. Когда прийде запрос на ТЦК. Почав государство не купить ці машини. В іншому трошки запитання: скажіть, будь ласка, а як ви ставитесь до тих обмежень? какие будут диеты до ухиллянтов? Mm, ну, это правильно. Ухилянты сейчас как бы над этим все смеются, но... В пятницу я забирал своего друга с, с войны. Он пошел добровольцем, с которым я с садика. То есть это с трех лет. У меня есть такой товарищ, он прошел Бахмут, был 50 дней в Бахмуте в самое горячее время. И почему я его забирал? Потому что его отправили на маршрутке в Киев, чтобы положить в госпиталь военный. И он полчаса он понимает, куда он едет, а полчаса он не понимает, куда он едет. И когда мы с ним встретились, я... Это ужас. Ну, по-другому я это не назову. Я встретил его, начал вспоминать с ним детство наше, пытаться его разгрузить как-то. Отвезли в больницу человек все, человек полностью иссяк из себя. То есть там серьезные проблемы, которые видно даже не врачу. Этот человек имеет право быть освобожденным. Или как шутит Арахами, без ноги, без руки такой будете освобожденным. Я не знаю, что, это то, что в сетях там иногда вижу, но это чересчур черный юмор. Но государство должно заботиться о нас, о людях, а не затыкать нами все дырки. 400 человек какие-то под куполом запугали 20 миллионов украинцев. Ну, я такой первый раз в жизни вижу, я не думал, что буду жить в такое время, если честно. Я стараюсь, моя семья старается полностью участвовать в проблематике страны. Но... Скажите, будь ласка, а для волонтеров, вот вы как волонтер, есть какие-то обмежения щодо мобилизации? Нету, конечно, никаких. Волонтер... Останавливает полиция, говорит, ты сам захотел быть волонтером. Сам захотел. Это твои проблемы. Как это вообще? Ну как? Оно мне надо. Тратить свои деньги. У меня четверо детей. Мне надо их кормить, обывать. А есть люди, у которых нет ресурса. Нету ничего. И он отдает последнее. Помните про Тараса Шевченко? Я не помню, в каком это было. Когда, когда миллионер, у кого есть 100 рублей, да, и он дал нищему 3 рубля. И у кого было 5 рублей, и он дал 3 рубля. Кто больше дал? В, коэффици... в коэффициенте у нас даже нет официального для волонтеров реестра это очень легко навести и резкость кто волонтер кто не это не надо просто в нашей стране это не надо это ты захотел твои проблемы греби там тратся там это а... хотя я считаю что я служу два года нашей стране нашим людям но оно таки есть и я могу это обосновать а вы говорите про то, что нет а хиба а волонтеры официально не зарегистрированы в Минюсте? Нет, они официально зарегистрированы на моем фонде. Я им выдаю, они у меня отработали год и получили стаж. Это мы делаем мой фонд, это не государство. Я очень хочу, чтобы государство сделало официальный реестр, где эти люди были и, возможно, там чем-то государство их отблагодарит. Может сделать им на электроэнергию, которая сейчас подорожает очень сильно в конце лета, 10% скидки потом платить за квартиру. Я не знаю. Ну, я шучу, но какие-то профиты... Ну, люди служат, люди трудятся. Люди не фоткаются, не блогерством не занимаются, не ходят, не гуляют по ресторанам. Люди понимают, что тем, кто на передке, им нужна поддержка. Вы говорили про своего товарища, Які повернувся з фронту. Скажіть, а чи є умови для реабілітації військових, які отримали психо психологічні травми на государственному рівні? Так. Є, звісно. Ми лікарню в Києві, фізико-реабілітаційне білітацион За два роки вони дуже сильно продвинулись. Дуже багато іностранних інвесторів приїжджають, які обходять государство і напряму роблять то, що потрібно. И есть, слава богу, в этом направлении. Но опять же, это опять на меценатах и на волонтерах этот двигатель был запущен. В принципе, тут в этом плане все. И за границу, вот, моего брата же за границу увезли лечить, потому что здесь ему не могли. Здесь бы ему просто отрезали ноги. Безкоштовно. Легко. Да, да, но ну, это МОЗ, наш МОЗ, это, он э, дал разрешение и та страна, куда его отвезли, они его приняли и там бесплатно его полностью содержат. И таких очень много военных за границей, но в этом всему миру спасибо. Поговоримо про ще одну тему. Президент Зеленський закликав обмежити діяльність роботи онлайн-казіно. Зараз ми читали розслідування, які були, що дуже багато лудаманів і в Збройних силах України, які програють всі, всі гроші. На вашу думку, чи потрібно зараз обмежувати роботу онлайн-казіно? Казіно аналогі платять государство? Я просто не знаю. За новим законопроектом так. Если все по закону, то нет, конечно. То, что везде будет, будет... Есть у нас алкоголики, мы же не закрываем винные магазины, да? То есть везде есть какая-то проблематика в, в разных направлениях. Но, в есть же... Есть небезпека. Навіщо під час війни, когда люди... Ну, є дуже важкому люди. психологическом стані програють останні гроші в Это от этого не зависит. Это отдельная болезнь, которую надо лечить психологами, так же как наркомания и алкоголизм. Но есть же люди богатые, они развлекаются так. Поэтому это смотря с какой стороны смотреть. Я думаю, что любые, скажем так, все, что будет давать Плюс в экономику, оно должно работать все на государственном уровне. Для того, чтобы было чем платить пенсии и зарплаты военным. Это сейчас важнее. Потому что ну, я знаю, что очень много обращений военных сейчас, многим юристам, в том числе и моему адвокату личному, проблема с выплатами. Они их дробят, они там... Такого не должно быть. Человек рискует своей жизнью, он должен получать полностью сразу, сразу все. А досі залишилася бюрократична система, що треба обійти 5 кіл аду, щоб отримати виплати. Кому як повезе. От на моїй практиці, на моїй практиці у мене є товариш, його отец погиб, артилерист, і йому государство выплатило эти 15 млн. Да? Но вони їх роздробили по 100 тисяч в місяць. там вони Он там бегал по инстанциям с документами, и они как-то этот вопрос добили. Но оно тоже там дробится на членов семьи, там целые процедуры, но оно двигается. А не так, как мне, у меня есть крестник, его ранили, он стал трехсотым в Бахмуте, кстати. И получилась такая ситуация, его как-то вывели из штата. Это, я думаю, не совсем красиво сделали. Я этот момент не знаю, но он мне пишет, а можешь мне перекинуть, пожалуйста, там 5000 гривен, чтобы мне было там за что там поесть. Все, нету денег. Ну как как такое может быть? То есть раз для меня вопрос. Ну сейчас вроде там все наладилось, он опять его вылечили, Ну, как-то вот как-то они там играются. Это смотря, кто куда попадет. Где хороший командир? Там все обутые, одеты, это я знаю, мы наш фон им предлагает, они говорят нет, нам ничего не надо, у нас все есть, отдайте командиру. А есть другие, там где надо все, даже детские памперсы. Вот для меня это загадка, зачем? Через фактори фактор велику роль. За останні два місяці ворог знову наносить удари по енергетичній інфраструктурі України. Як ви вважаєте, ворог планує занурити країну в повний блокаут? Ну я не воєнний, а стратегією я не зовсім разбираюсь. розбираюсь. Ворог у нас подлий, хитрий і достатньо сильний. Тому ожидайте можна що угодно. Поэтому я надеюсь, что наша ЗСУ максимально защитит нас от этих всяких... Вы видели статистику, да, 11 ракет было запущено по одному объекту, то есть, скажем так, 80% мы отработали, те прошли и все, нанесли урон. Поэтому это серьезный вопрос. Я уверен, что я просто знаю многих ПВОшников, все работают на максимум, вот все ребята, никто, никто, вот я не видел, что кто-то там ковыряется в носу, І загорають. Всі на максимум. Поэтому ми должны максимально їх поддерживать у всіх отношениях, і морально і матеріальна. Дивіться, президент Зеленський говорить, що зараз енергетичну систему вбивають. І без західної допомоги буде дуже важко. Ну так, да, нам я... треба діти ресурс, черпати, діні нужні. Ну, посмотрим. Но у мене, якщо генератор є. А как на вашу думку, навіщо ворог бьет по энергетической системе? Он готовит новый наступ? Я думаю, это для дестабилизации, во-первых, эмоционального, психологического людей наших, для того, чтобы мы больше злились на Зеленского, чего как бы не должно происходить. Это, это вид войны, это психологическая война. Люди уезжают, люди... Вы видели, сейчас гуляли везде в сети, вот это ухилянт, да? Типа, да. У, ухилян, это кто-то это раскачивает. Думаем, что это раскачивает Россия, потому что пропаганда у них работает шикарно, очень шикарно. Нашей пропаганды я не вижу. И те, с кем людьми военными я общаюсь, и в Европу, когда я езжу, я не вижу нашей пропаганды. У нас виділено 400, 400 мільйонів, так, да, по-моєму, на канал Рада. Так. Uh, да. Але прем'єр-міністр Дініш Магаль сказав, що треба обмежити роботу телемарафону. <ріхання> а взагалі доцільно було виділяти такі кошти. Раді пропаганди, так? На... Да. на телемарафон, який ніхто не дивиться. Ні, за 400 мільйонів, ви знаєте, скільки ми 57 тисяч дронів б могли б зібрати. я думаю, до конца лета вообще легко. Это силами вот просто не государственного уровня, а тех, кого я знаю. Вот за эти деньги 57 тысяч. Сейчас все военные просят рэбы и дроны. Мы пришли на другой уровень. Давайте догонять этот вопрос. Давайте пусть государство над этим думает. А мы только смотрим. Да, я даже уже перестал смотреть, как Верховная Рада. У них голосование идет. Раньше все время смотрел, а сейчас неинтересно. И они все, дайте дроны, дайте. дайте. Они могут, ну, пока вы этой ерундой занимаетесь, э, там нет времени на эту ерунду. Там, о, там идет в окопе на минуты. Вот этот мой э, товарищ, он рассказал мне такую страшную историю. Их там зажали, и надо было выходить через минное поле. Есть дроны, которые могут заходить на поле. Дроны, которые не летают, они по земле идут. И они там протягиваются специальный шнур, и они разминируют полосу, через которую люди могут быстро выйти. То есть здесь много разных, это вообще нет, это никто не делает. Они с утеса, им командир по рации передал, с утеса расстреливаете типа попадите в мины и пробегайте. И он мне когда рассказывал, как они в полной темноте выбегали и по ним били снарядами, и как он прятался в яму, и там и впереди попала под человеку прямо снаряд перед ним и сзади за ним. И как он это, это жуть, и там он, они за руки держались, там он такое рассказывал, не хочу в эфире, это это ужас, это такое, это такое можно только в фильмах про Вторую мировую видеть, когда там кусок тела у тебя в руках товарища осталось, и ты с ним бежишь в шоке. Э -э поэтому, конечно, у человека у, уедет крыша в прямом смысле, и сейчас его положили в больницу лечить, то есть на так ну там там на минуту, да даже не на минуту, там на минуты делится жизнь. Мы с вами планируем, да, вот в этом году, в этом году когда все было жестко, все там, да, вот в этот месяц, а там на минуты, то есть там совсем другой образ жизни. И пока тут сидят, ковыряются в носу, там хихихаха, там они что-то блокируют, не блокируют, есть такое понятие политическая воля. Зеленский может спокойно сказать, сразу запустился, все, поехали дроны, ребятам стало легче дышать, да, там поддержку дали. Это э, ну не затыкать людьми все дырки. Люди закончатся, и что дальше? В Израиле принцесса сколько сбила дронов лично? Я не помню, помните? Нет. Ну там, по-моему, что около пяти штук или, или семь. Чубизула не хочет пример показать нам, как надо на фронте там это. Безуху просто знаем, хорошо знаем. Она с моим младшим училась в одном лице. Я не узнаю ее сейчас вообще. А когда она критиковала Валерия Залужного, она постоянно говорила, что она не выезжает с фронта. Видели ли ее защитники на фронте? Ну, до того, как она... Она ездила на фронт, лично знаю, она ездила на фронт. Но вот, вот этот, когда полномасштабный, ничего не известно о ее работе. Видно только... То, что мы видим, то, что нам показывают, вот эти ее идеи, эти ее законы, то, что она говорит, ну, она по-любому на, по на что-то ссылается, правильно? Она же не просто так это, она же не так, как мой товарищ после трех контузий, что ее надо на психологическое отправить, посмотреть. Она, она, она чем-то это обосновывает. Просто она не, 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 не говорит об этом, и мы не понимаем, на что она опирается в своих этих решениях. Если бы она это нам изложила. Может, мы по-другому бы на это посмотрели. И, может быть, согласились, а может быть и нет. Комментирую я закон про мобилизацию. Марьяна Безуглая заявила, что демобилизация возможна только после войны. Вы согласны с таким утверждением депутата? Нет, это так неправильно. Где демократия? Пахту даже не пахнет демократией. Это Тотальное вообще все, до свидания, вы поехали. Так мало того. А, а разве нужна демократия во время войны? Во время войны вообще надо объявить, чтобы у нас не войсковый стан, а у нас был стан войны. Чтобы вся экономика стала на военные рельсы. Чтобы мы с вами все работали для того, чтобы победить в этой войне. У, у нас смотрите, это не основывалось, что это невозможно, потому что тогда нам Почему? не будут выделять кредиты наши западные Почему? партнеры. Но ну, У меня есть мысль по этому поводу. Если у нас будет стан войны, то я думаю, наше государства спишутся все внешние долги. И наши те, кто у нас кредиторы, да, у которых мы все время займ делаем, а получается, мы не будем им должны. Я думаю, они сказали, ну-ну-ну, только попробуйте так сделать. И это, я думаю, такая тупиковая ситуация. Но, я думаю, нерешаемых вопросов не бывает, поэтому все равно мы должны быть сконцентрированы на победе, а не ну вот мы с, они на всякой дуристике, всякой которую я вижу. Реально, как бы... Несколько дней назад мы наблюдали за тем, как Израиль вместе с Соединенными Штатами Великобритании полностью преодолели атаку со стороны Ирана. И все включились. Президент Зеленский сказал, что не нужно быть членом НАТО, чтобы весь мир отбивали атаки стран агрессоров. Почему наши союзники, партнеры не могут закрыть небо над Украиной? Не знаю. Нам и так весь мир помогает. Реально помогает весь мир. Мы не можем сказать, что нам кто-то не помогает. Возможно, распределение этого всего, оно как-то не устраивает тех, кто нам помогает. Я как фонд, когда мы помогаем, да, мы контролируем, куда идет наша помощь. Но это мизерно, да, мы сейчас на своем, как бы, на своей практике. И если нам что-то не нравится, мы людей вносим в черный список. И военные бывают, так вот я официально там привез много генераторов, да, как бы они стоят у меня на балансе. То есть я за это отвечаю перед нашим государством, перед налоговой. Даю танкистам, танкисты мне не подписывают так прямо передачи. Все, вот они взяли. Да, нам мне до этого отстань, там все. Ну, так, оп, такое ко мне отношение. Ну, все, вот у меня не, плохая ситуация теперь. Теперь мне как-то перед налогой надо отчитаться, и я понимаю, что они не, нечестно не со мной поступили. К чему это меня приводит? Что тогда я им теперь я говорю: подписывайте документы, получайте товар, хотя это неправильно, это должно происходить одновременно. Но так как человеческий фактор, опять вносит свои коррективы э и своим поведением. Что я говорю, сначала подпиши бумаги, да, ты военный, это, это тебе не нравится, потому что это ну, некрасивое, не как бы, мое отношение к тебе, но я должен себя защитить. Я думаю, на таком глобальном государственном уровне происходит что-то что подобное. И из-за этого ну, вот, начинаются такие трения, которые не на руку нам сейчас, потому что ну, враг сильный. И нам надо спасти свою страну, удержать ее и максимально, чтобы больше военных вернулось живыми. Потому что там дети, отцы, там mm -hmm. это люди, это украинцы. В июне 2024 года в Швейцарии должен пройти э, саммит мира Зеленского. Какие результаты от этого саммита вы ожидаете? Ну, я надеюсь, что Зеленский даст хороший результат. И вот я желаю ему, чтобы он максимально добился того, вот с, с какими целями он туда идет. Это нам просто сейчас необходимо как воздух. Поэтому надо, чтобы он всей своей командой отработал на 100%. А сможет ли этот сами наблизить мир и объединить весь мир против агрессора? Возможно. И так весь мир не очень хорошо относится к России. Но Россия очень независимое государство. Это не зря говорят, что пятая колонна власти в мире. То есть они могут быть закрыты от мира, они будут функционировать абсолютно. Им одобрения не надо, скажем так, ничего. Вот им захотелось, они на нас напали, и все, и смотрите, они держатся, да, и эти санкции, и тому, и подобное, и... но наш не заканчивается. У них ресурс сумасшедший. А Украина это вообще малютка такая, но которая держит удар. Ну Украина это первая страна в Европе. Да. За три дня они Киев хотели взять, помните? Да. да. Как, они, как пропаганда их работала. Третий год войны идет. Вообще Украина, я очень горжусь, что, что я украинец. Мы все гордимся. Спасибо вам за ваши думки, за ваш час працюємо не зупиняємось заради перемоги. Все буде добре. <свят> Дякую глядачам, що дивилися. Не забувайте подписываться, ставити лайки та коментувати.